Всем привет, вы на канале Просто Тера. Я сейчас буду играть. По названию видели, уже поняли. Как набрать 1000 в нянке. Это легко. Я нянка написал по-русски, потому что по-английски не совсем нянка. Кто любит котов, ставь лайк и собак. Короче, давайте продолжим. Кто любит котов? Кто любит котов, знаете, ставьте лайк, подписка